вот 2 минуты подъезжаю на заказ к Джастину. А вот они тут уже бомбят. Hello, guys. Yeah, it didn't work today. You're too clean. Yeah. Got me burnt up under my arm. Wow. The machine, I mean the rope. Tree rope. Oh, wow. This one? No. There's two of them. It's this one. Oh, no. All right. It's not, nothing. It's small. Okay. What are you? 200. Alright. 200. But you have credit on me. How much? 200. Oh. You remember? I didn't remember, man. Yeah. 200 from my baby mom. But they, are we good? Yep. Thank you. I'll be calling you. You remember what I'm talking about? I remember what you're talking about now. With my baby mama, we went over there ground and stuff. Yeah. She good with this? She good with this case? Yeah. We got some more people. I got a man, got 10 stumps. So we're gonna get it. Okay. How you doing? Good. Короче, друзья, прикол в том, что он уже и забыл даже об этом. Так что пришлось напомнить. Показал руку только что, говорит, когда держал ветки по веревке. Веревка шла быстро и обожгла ему руку сильно. Ладно, погнали, быстро срежем этот пень, 200 баксов. Те, которые я тогда заработал. Хорошо, что я их отдельно отложил, для того, чтобы если вдруг такая ситуация произойдет, чтобы почувствовать, что появились деньги. Поэтому оттуда их вытащу и станут мои теперь. Погнали. Justin said you were all settled with him? Yes, he paid me. Okay. Am I gonna, as this decays, do I have to put more soil in this? I don't know, maybe you need like remove it a little bit, fill this hole with this, no? Because it's a hill right now. Yeah, but it'll probably drop as it wood decays. Yeah. Yeah. It's up to you, I don't know. Alright, I thought you knew. You know, no, sometimes people remove it, sometimes put a dirt, sometimes put just grass on it, you know, without dirt, without nothing. I think I'll just leave it. Yeah. It'll settle. Yeah, it will. Okay. Well, thank you. Thank you. Что, друзья, сделали два пенька на Джастина, а заказчик этого дома, похоже, фанат автомобиля Tesla и, в принципе, компании Tesla, потому что выбрил себе бороду и усы в виде логотипа Tesla. Ну все, 200 баксов, поработали, сейчас скажу сколько. Сейчас у нас час дня, а я приехал в 12:10. Ну, приступил где-то, пока поговорил, пока туда-сюда. 40 минут, получается, именно работал. Фух, все, включимся на следующем заказе. Так, друзья, прибыл на заказ. Два или три маленьких пенечка. Договорились за 120. Сейчас будем окучивать. I'm Nick, nice to meet you. Of course, yeah. It's
So this one, right? Yeah, it's that one right there, and it will go around the back. It's okay. Like two in the back. All right. Okay. That's it. All right. And do you want some place when I can buy it? I mean, not expensive, because I was on a beach boulevard pet, some pet store. It's man, like $3,000. $4,500. Yeah, man. Yeah. Well, I breed those dogs that's right there. You can see, I breed those and I sell them for $1,500. Yeah, it's, they come with papers. Do you have some Labrador or Labrador, Golden Retriever, something? You know, I might know someone we can get you a Labrador at, though. I have a friend that sell Labrador. All right. Yeah, she sells German Shepherds and Labradors. Wow, and all cool. Of them come AKC and all that stuff. All right, so leave me your number, yeah, right. Because I don't know where I can buy it. But it's like $1,500. $1,500? $1,500 for Labrador, but it's AKC. You can take them to the shows and all that stuff. Okay. Like it's certified. And you do some puppies as well, right? Yeah, I do puppies as well. These are called bullies. Uh huh. So they're only going to be this tall. Not too big, right? Not big at all. These are exotic pit bulls. Oh, pit bulls. Like a pit bull, but it's a bully. They call them American bullies now. It's a strong, right? Strong. No, I scared it. Strong. Golden Retriever and Labrador, it's more like, you know. They bigger. They way bigger. Bigger? Hell yeah. They way bigger. A Labrador and Golden Retriever bigger than both of those dogs. They no, but they more friendly, yeah? Yeah. Because it's all about how you raise them. Because like this all like little bit aggressive, right? Uh-huh. Yeah, it's all according to how you raise. Yeah, them, I know. Yeah, really, like if you need save look some at all they tail, they barking, but look at the tail on all of them. Yeah, wagging. Yeah, man. Yeah, they wagging, they happy actually. Wow, man, cool. Yeah, but yeah, these gonna be some exotic pit bulls. That's been good money for those, man. Wow, cool. Take my saws all right quick. No worry, I can grind it if you want. Okay, yeah. Okay. I keep that shit going. All right. Ну что, срезал быстренько, буквально несколько пенечков. Там за домом получается забор и дом сразу. И расстояние сантиметров 80, наверное, до метра. Просто так валила пыль. Я аж начал задыхаться. Вот, все, 120 получил. Паренечек занимается щенятами, но такими бойцовскими щенками. Вот, я попросил у него контакты, у него есть знакомые, которые разводят более таких попроще собак, не бойцовских, типа лабрадоры и все такое. В общем, пришлет мне контактики, посмотрим, может быть, приобрету что-нибудь позже. Вот, ну, вот так вот, друзья, еду сейчас домой. Ну, просто, чтобы вы понимали, вот по щенкам. Мы съездили в магазин просто посмотреть на цены. Вот щеночек лабрадора
и Golden Retriever. Я не знаю, как это по... какая это порода по на русском будет. А так вот, щенок в магазине стоит 4500 долларов, а у него через его людей там можно взять 1000-1500, но я по объявлениям видел даже дешевле. Так что поглядим. Ну просто так вам рассказал для общего развития. Ладно, и летим на следующий заказ. Да, друзья, как вы видите, в США все крутятся как могут. Вот этот парень после работы еще убирает, кормит собак, разводит их. Я после работы еще езжу, режу пеньки. И все это для того, чтобы уверенно себя чувствовать, особенно тогда, когда экономика переживает тут не самые лучшие времена. Но как показывает практика, самые стойкие люди к экономическим перепадам именно те, которые имеют финансовую грамотность. И чтобы комфортно и качественно ее получить, я предлагаю обратить ваше внимание на онлайн-университет SF Education. В течение 7 месяцев на курсе «Школа инвестиций и финансовой грамотности» вы научитесь грамотно инвестировать так же, как и опытные инвесторы, ведь именно они будут обучать вас и рассказывать вам, как формировать инвестиционный портфель, как правильно оценивать компании и избегать ошибок начинающих инвесторов. Помимо этого, каждый студент получит 15 тысяч рублей на свой брокерский счет от инвестиционной компании BKS, которая является генеральным партнером SF Education, тем самым сведя ваши риски к минимуму. Ну и самое крутое, это скидка 60% на все программы и курсы к черной пятнице. Так что не теряйте время, переходите по ссылке в описании и начинайте курс «Школа инвестиций и финансовой грамотности», чтобы увереннее идти по жизни. Ну что, друзья, я на очередном заказе по стамп-грайндеру. Здесь у меня 5 пенечков надо убрать. Вот, но место просто настолько красивая. И сюда на подъезде несколько каналов реки входят. Здесь вот тоже дамба такое, озеро. Просто обалденно. Тихо, спокойно, красиво. Так рельефно все, видите? Для Флориды это необычные такие пейзажи. Просто красота. И у меня там 4 пенечка в ряд стоит. И один вон там вот. Сейчас быстро их срежу. Смотреть особо тут нечего, но вот этот вид просто, просто класс. Ладно, сейчас мне надо некоторые зубки еще поменять. Тогда можно будет приступать. Все, друзья, сделал вот такой вот заказ. Здесь вышло на 350 долларов. Поработал буквально полчасика. Но место просто непередаваемое. Вообще так мне нравится.
Жалко, что у меня с собой нет дрона. Но просто вот если даже по карте вам показать, какая тут развязка каналов идет. Вот я нахожусь сейчас вот здесь вот. Показывают, что я в реке вообще плаваю. И вот, вот эта вот дорога идет прям сквозь каналы. Очень красиво. Не знаю, сейчас буду ехать, попробую еще показать. Но я впечатлен. Ладно, все, сейчас ожидаю заказчика, грузим. Пенечки убрали. Супер. Мне стало интересно, сколько этот дом стоит, потому как его только недавно купили. Вот я зашел на Zillow. Буквально вот недавно его продали, месяц назад. За 375 800. А вот здесь большой участок земли. Я думаю, может быть, даже акра полтора-два. Ну, такой вот домик. Постройка, конечно, старая. Но, тем не менее, очень тихая и классная такая эрия. Но она находится как бы... Ну, мне с дома сюда было ехать чуть больше часа. Так что прилично. Друзья, подъехал на новый заказ по пенькам. Небольшой пенечек возле забора по фотографии был. Вот, сейчас погнали быстро срежем. Здесь соточка у нас. Hey, Vince. How are you, sir? I don't know, let me see. Annoying, you know what I mean? I have to go around it with the fence, but you should be okay this way, right? Yes. Is it, no worries. This here, is it okay? Mm-hmm. It's gonna be okay? Yeah. If I need to take this off, I can? You can, if you want. You know what I mean? But if you take off it, I can grind up to this probably. Your opinion. Take it off. Let's do it. Let's take it. Old fence, probably post from old fence. No, I haven't had. I've been here for 15 years. Yeah, it was in a stump. I will try to remove it. Oh, it's loose. Yeah. You do a lot of work from Facebook? Yeah. Fair? Mm-hmm. That's a blessing. Where are you from, Russia? I from Ukraine. Oh, Ukraine. I am pool installer. Oh, you install pool? Yeah. Nice. Now pools are expensive, aren't they? Oh, yeah. I'm working like subcontractor for big company in Jackson. Go ahead. What is this? Post. Post? Mm-hmm. It was fence with mesh, you know. A lot of... I never had it. It was before you. Maybe before me. It's been that long in the fucking ground, 20 years. They last that long? Yeah, because
it was cut, then tree grow through, then you cut tree. Your daughters? Both, yeah. Yeah? Wow. It's completely different. Exactly. My mother-in-law. One of them look like exactly like my mother-in-law. Wow. My wife's mom. Heavy for the trailer? Maybe. It's way too heavy. Maybe. I think you need double axle. Yes, it's what I'm thinking. Thank you, sir. Absolutely. Absolutely. It's too heavy, dude. You need a double axle. You know that, right? Yeah. Give me your part too, also. Yeah, I will. Give me a second. Thank you so much. Thank you, sir. I own a couple of few properties. Mm-hmm. And commercial and residential. I own an apartment complex. Cool. So anybody that does that, I'm going to go ahead and send. It's your business, right? Yes. Okay. Mm-hmm. I'll go ahead and send you that, okay? All right. Sounds good? Yep, thank much you. Much appreciated. Thank you for coming quick. Mm-hmm. Thank you so much. Thank you. Appreciate you. Yeah. Короче, получилось здесь $80, а не 100, потому как мы переписывались с ним, вот, и он говорит, что его бюджет 80, я говорю, я 80 не могу, могу 100. 100 мой минимум приезд. Я беру 100 минимально за приезд. Вот, и пишу ему, я могу быть в 12:30 у тебя. Он говорит, хорошо, приезжай. Я приезжаю, и в конце он дает 80. Начинать выпрашивать двадцатку не захотел, потому что пень убрал быстро. Вот, плюс помог ему убрать столбик железный. То есть, если бы человек хотел бы, добавил бы, нет. Спорить из-за двадцатки никакого нет смысла, я считаю. Вот, лучше расстаться красиво, тем более он говорит, что у него еще будут пни на других его участках, у него есть еще какая-то земля там, ну, может и не будет ничего, неважно, короче, вот так.